Ну что самое интересное началось? Финишная прямая, точнее. Установил дымоход уже, старт-площадка, переход. Немножко доработал узел потолочный из плит Суперзола. Это на сегодняшний день это самая надежная изоляция. Все уже там подготовлено, сверху сделано. Сегодня дождик идет, не получится пройти потолок, но можно будет доделать все внутри. Чем сегодня и займусь.